Всем приветик, дорогие мои! Надеюсь, вы еще помните, как я выгляжу. Вот так я выгляжу. Не в самом свежем виде, но тем не менее решила вам записать небольшое видео, рассказать о том, куда я вообще пропала, что случилось. Хотя на самом деле ничего не случилось, слава богу, тут-тут-фу. Вот, у меня просто произошел такой небольшой творческий кризис, можно так сказать. Я немножко снимала в течение последнего месяца, но мне как-то все казалось каким-то незначительным, неинтересным, каким-то скучным. Вот, поэтому я немножечко взяла небольшую паузу на "Ютубе", но вот сейчас думаю, что буду возвращаться в строй. Вот, у нас солнечная погода, это значит, что у меня появилась какая-то энергия на то, чтобы снять видосик для вас и показаться, и сказать, что все хорошо. Спасибо вам большое за внимание, за комментарии. Я вижу, что вы спрашиваете, где я и что со мной случилось. В общем, я здесь, все в порядке, я в Дании, я дома. У нас планируется скоро приезд моей мамы с моей сестрой в гости на Рождество. То есть это где-то через 1,5 месяца мы их ждем в гости. Первый раз они приедут к нам домой и в этот дом. Вот, мама уже была в гостях у нас пару лет назад, мы жили еще в другом месте. Вот сейчас они приедут вместе с моей сестрой. И мы, конечно, в предвкушении очень ждем. Я очень жду этого момента. Вот, мамулечка, привет. Знаю, что ты будешь смотреть. Скучаю. Вот, так что у нас на самом деле такой сейчас подъем, вдохновение. Мы готовы встречать гостей, подарки, праздники, все вот это вот радость. В общем, да, мы ждем. Мой брат тоже должен был приехать, но пока неизвестно, приедет он или нет, поэтому я особо не планирую, что он будет здесь. Но если будет, то место у нас есть, так что все нормально. Вот, так что в планах у меня в ближайшее время разобрать комнаты, где они будут спать с моей сестрой, мама и сестра. Они будут спать у нас в том помещении. Там, к сожалению, нет окон, но я думаю, что для того, чтобы спать, это идеально подходит, потому что темно, сухо, тепло, и никто не беспокоит, никакие звуки и никакой свет. Вот, а в основном они будут проводить время у нас дома, поэтому я думаю, что это не будет никакой проблемы. По крайней мере, у них будет своя приватная зона, и им будет комфортненько. Поэтому в моих планах разобраться там. Но это будет не в этом видео, наверное, в каких-то из ближайших видосиков. Мы с вами наведем там уют и будем ждать, когда они приедут. Вот. Из новостей в целом больше никаких таких новостей у меня нет. Все у меня хорошо. Я до сих пор тренируюсь, занимаюсь спортом, качаю спину, качаю ноги, руки. В общем, тягаю железки, так сказать. С кошкой тоже все в порядке. Вы увидите в видосике далее, что у нее все отлично. Она набрала вес, радуется жизни, спит, ест и, в общем, больше особо ничего не делает. Погода у нас хорошая, осень теплая, осень солнечная, почти не было дождей, нас это очень радует. Вот, Кристиан сделал печку, у нас работает теперь наш камин, это вообще красота, очень уютно, и мы прям ждем, когда уже будет хороший такой морозец, чтобы можно было греться около этой печки, и кошка тоже оценила, она теперь постоянно лежит вот в этом кресле, вон она там сейчас лежит, вон она, и лежит в своем кресле и кайфует от жизни напротив печечки, вот наш камин. Вот, сегодня у нас суббота, я планирую пойти прогуляться, потому что я одна дома. Планирую пойти пройтись, подышать воздухом, проветриться. И потом приду домой и буду делать какие-нибудь домашние дела. Вчера вот сделала ноготочки, смотрите, какие красивые. Красота вообще. Я смотрела «Сумерки», пока делала ногти, у меня теперь такое вампирское настроение. Вот, так что я такая вся загадочная. Эдвард, Белла. Ну, в общем, дурака валяю. Вот, так что все у меня хорошо, все в порядке. Спасибо большое за то, что вы писали и спрашивали, куда я пропала. Я никуда не пропала, я дома. Вот, так что надеюсь, вам это видео понравится, которое вас сейчас будет развлекать в ближайшие 20 минут. Вот, хотя оно довольно сумбурное, но
тем не менее, думаю, будет интересно хотя бы посмотреть, что там у меня интересненького происходило. Вот, все. Больше никаких новостей нет. А, из новостей то, что еще мы планируем купить новый морозильник. У нас есть один морозильник. Вот, Кристиан купил четверть свиньи, ну, то есть у него знакомый, который зарезал свою свинью и мясо на куски продал Кристиану. Поэтому у нас один морозильник забит свининой, и вот второй хотим мы купить морозильник, чтобы забить его говядиной. Мы как будто готовимся к тьфу-тьфу-тьфу, ни к чему страшному, но тем не менее к зиме мы готовы. Вот к приезду гостей мы тоже готовы, поэтому у нас теперь будет 2 морозильника с мясом. Какая прелесть. Хорошо, когда дома есть такие 2 хомяка, как я и Кристиан. Поэтому мы готовимся и запасаемся всем вкусненьким заранее. Вот. Ну все, желаю вам приятного просмотра. Спасибо еще раз за то, что остаетесь со мной. И я буду с вами сейчас заканчивать, но вы продолжайте смотреть видосик, что там было у меня в этом месяце. Все. Приятного просмотра! Смотрите, ворона с ястребами что-то не поделили. Вот так иду, наблюдаю за дикой природой. Вороны, ястребы что-то не поделили. Дерутся. Ой, такая погодка сегодня чудесная. Время 9 утра. Я заканчиваю свою утреннюю прогулку. Первый выходной. Все хорошо. Иду, размышляю, чем бы мне позавтракать. Не знаю, не придумала. Пока надо исходить из того, что у меня есть в холодильнике. Так что пойду сейчас и подумаю. И посмотрю, что у меня есть в холодильнике. Всем желаю хорошего дня. Оставайтесь со мной. Смотрите, что купила. Какие ложечки, вилочки. Вот эти вот ребристые истории меня просто всегда завораживают. Купила 3 набора по 16 деталей, да? В общем, по 4 ложки, 4 вилки, 4 ножа умножить на 3 получается 32 и 46 вроде бы. Ну, короче. В общем, купила такой набор, хотела вам показать, насколько они прикольные и как я такое люблю. Блин, по 1000 рублей был один набор, ну, по 100 крон. Поэтому датских крон, да. Ой, красота. Сейчас все отправится в посудомойку. Кристиан мне голову отрежет, скажет, ты чё, у нас денег нету. Но мне надо. Я такое очень люблю. В один из дней мы поехали на соседний остров, на Зеландию, там, где находится Копенгаген. Вот проезжаем через пролив по мосту, который называется Storebæltsbroen. Вот, он связывает наш остров Фюн и остров Зеландии. В общем, мы поехали на соревнования по карате, потому что Кристиан с детьми ходят на карате, но они не выступали в этот раз, они приехали просто посмотреть, потому что Роза, его дочь, сказала, что она хотела бы поучаствовать в соревнованиях. И вот мы приехали посмотреть, как это выглядит. На самом деле интересный был опыт, мы посмотрели, как происходит соревнование по карате. В целом Розе понравилось. Думаю, что она примет участие, по-моему, в апреле. Вот. Но они сказали, что в их клубе, они занимаются в клубе для взрослых, несмотря на то, что детишкам не так много лет, 13 и 11 лет, но они занимаются в клубе для взрослых, и у них удары, конечно, посерьезнее по сравнению с тем, что они видели на соревнованиях. Но, тем не менее, Розе понравилось, и думаю, что она будет в этом участвовать. Смотрите, что нам подарил наш жилец, который снимает у нас квартиру. Вот такой кексас.
Какой-то шакатис. Такой вот приблуда. Мне кажется, типа чак-чака литовского. Надо будет попробовать. Вот так выглядит, как хворост. Будем открывать сегодня, пробовать все вместе. Тебе bildet? Ja, det var det faktisk. Ты сам? Det er ikke catfish. Да, для тех, кто не знает, у нас есть еще квартира рядом с нашим домом, где мы живем, и мы ее сдаем для 3 рабочих из Литвы. И вот один из этих мужчин вернулся из отпуска и привез нам вот такой кекс. Он называется шакотис. Я так понимаю, что это какой-то литовский национальный десерт. И вот так он выглядит. На самом деле, да, немножко похож на хворост или на чак-чак, но хотя он не совсем жареный в масле. В общем, довольно интересный кекс, мне понравился, довольно яркий ванильный и медовый вкус, и детям тоже очень зашел. Так что вот. Ну что, ребята, покажу вам то, что не показывают блогеры, что на самом деле кроется за всей этой моей роскошной жизнью. Как мне в комментариях писали, да, зачем смотреть, как человек шикует? Ну вот, смотрите, как я шикую. У нас с Кристианом романтический ужин. Потому что Кристиану завтра на обследование, ему можно только вот бульончик чистый пить и есть. И вот он целый день на этом бульоне сам себе сварил и теперь его ест. Ну, а я же не буду есть перед ним нормальную еду на ужин, поэтому тоже ем. Вкуснятина. Костный бульон. Вкусно? Вкусно. Вот, так что, ребята, девчата, не завидуйте. У каждой медали 2 стороны. О, блин. Ну ничего, завтра он обследуется и уже будем нормально есть. Завтракать я тоже буду нормально. А здесь мы ходили гулять в лес и увидели целую стаю фазанов. Я, кстати, не знала, что фазаны — это не совсем дикие птицы. Их, получается, разводят и отпускают в дикую природу. Но они, получается, типа как дикие курочки, но не совсем дикие. В общем, я как городской житель, для меня вся эта флора и фауна всегда такое слабое место. Я не очень много про это знаю, и всегда, если что-то новое узнаю, то рассказываю вам. В общем, вот смотрите, вот так фазанчики бегали от нас, такие смешные. Вот, и оказывается, они, если их не подкармливать, то они не могут пережить зиму. Поэтому, как видите, вот там заборчики небольшие, видимо, чтобы охотники их подкармливали, и потом в сезон охоты могли бы на них охотиться. И вот так много их там было, этих фазанчиков, такие смешные, и они издают смешные звуки. А еще мы в лесу даже встретили большого оленя с рогами. Вот он здесь, сейчас вы увидите.
Как видите, погода нас очень балует этой осенью. Много солнечных, замечательных дней. Листочки еще зеленые, но уже, конечно, поменяли свой цвет, и многие отпадают. Уже скоро будет зима, но мы пока наслаждаемся солнечной погодой, гуляем, прогулки и все такое. А для кошки из леса я принесла в подарок пару фазановых перышков. И вот она с ними играет, по-моему, ей очень понравилось. Девочки, ну что, 30-ка меня жмыхнула конкретно. Я сделала холодец впервые в жизни. Смотрите, какой холоденчик. Кристиан заехал сегодня в русский магазин, взял хрен, был только такой. Ой, сейчас я буду кайфовать. Конкретно холоденчик мой первый в жизни. Девочки, нет даже у меня возможности сесть за стол. Я так ждала этого момента со вчерашнего дня, что я попробую свой собственный холодец. Смотрите, с хреном. Хрен хороший. Холодец хороший, только немножко не досолила. Хотя мне казалось, что он уже такой соленый. Но нет, нужно немножечко подсолить. Блин, я так ждала этот момент. Наконец-то я попробовала свой собственный холодец. Девочки. Все, я теперь настоящая хозяюшка. Крещение в тетушке пройдено. Все, я теперь холодцы могу делать. А здесь вы можете наблюдать картину, как человек, который несколько лет назад считал, что он ненавидит кошек и что кошки непредсказуемые и агрессивные, как видите, лобзается со своей кошечкой. Я вообще здесь лишняя. Ой, ну что, дорогие, время вечер, мне приспичило вам поснимать. Уже темно довольно, но я еще успеваю. Хотела вам показать наш осенний сад. Вот так выглядят растения дома, в саду. Вот эта роза вроде еще ничего. Верески стоят. Вот розочка наша сбрасывает листочки. Не знаю, выживет она на следующий год или нет, но посмотрим. Но она выросла. За лето выросла хорошо, мне кажется. На сантиметров, наверное, 30, мне кажется, есть. Вот. Что у меня тут? Мои герани стоят. Видите, еще цветут даже. Тут мы только что посадили чеснок. Так что будем пробовать. Покупной чеснок из магазина, экологический, главное, взяли. Будем смотреть, вырастет ли что-то. Прям посадили в эти, в кабачковые. От кабачков и от помидоров. Да, помидоры я убрала. Все, нет помидоров здесь. Вот. И вот так выглядят мои герани. Вот этих товарищей, конечно, не знаю, что с ними делать. Вот этот цветочек у меня тоже все отцвел. Он такой был прикольный. Рододендрон остается в благосостоянии, его мне устраивает. И вот тоже геранюшка. И вот тут у меня еще есть растение, которое неожиданно цветет. Видимо, ему все нравится. Вот, стоит в уголке. Конечно, можно было бы его на более видное место поставить. Ну ладно, пусть уже стоит здесь. Какая-то вот дохленькая палочка. Вот, и с гномом у них хорошая тут атмосферка. В общем, стою сейчас, обдираю герань. Посмотрите, какой ужас. Вот, они за лето отцвели. Вот это я уже ободрала, убрала все мертвые листочки, все вот такие вот палочки. Посмотрите, целое ведро набрала. Ну, не целое ведро, но набралось достаточно. Вот, так что я поубирала сейчас самое стрёмное, самое страшное, что как Хэллоуин, декорации к Хэллоуину. Посмотрите, какой ужас. Фу.
Вот, сейчас я эти оберу тоже и пока оставлю. А вы, пожалуйста, напишите мне в комментариях, что можно посадить сюда на зиму. У нас вот так выглядит двор. А давайте лампочки включим. А то что у нас лампочки-то не работают. Вот, включила лампочки. И вот показываю вам свою некрасоту. Сейчас попробую это все ободрать и сниму, как будет после. Ну, вот так вот получилось. Я обрезала, как смогла. Самое страшное убрала. А так пусть остается еще какая-то зелень. Напишите, пожалуйста, что можно сюда зелененькое посадить на зиму, чтобы глаз радовало. Даже не цветы, а просто зеленушку какую-то. Может, у вас есть идеи? Все, прощаюсь. Кристиан подметает. Мы сегодня с кошечкой вдвоем. Кошкин папа Кристиан уехал в Копенгаген навстречу. Останется там ночевать. А кисулька сегодня целый день одна была, так соскучилась. Вот мы лежим, обнимаемся. Да, кисульки? Да. Ты моя обнимашка. Ты моя обнимашка. Так что вот, мы скучаем тут. Без папки, да, скучаем. Ну что, девочки, меня тут балуют. Смотрите, ужин при свечах. Вот с таким красавчиком. Вот с такой футболочкой. Сейчас будем пробовать. Ой, люблю. Вот с работы пришла, вот так меня надо всегда встречать. Du skal altid møde mig fra arbejde på den måde. Да. И вот спустя пару дней, может быть, недельку, уже листочки лежат на земле, и деревья сменили свой цвет. Такая вот золотая осень у нас наступила. Конец октября, и листочки начинают опадать. Я такое время года очень люблю, а если солнышко светит, так это вообще просто прелесть. Вот поснимала вам немножко, пока ехала за рулем, но вы так не делайте. В тот день я ездила в город Оденсе, вот это старая часть этого города, и вот дом справа, вон тот желтенький, это школа Ганса Христиана Андерсена, насколько я помню, он здесь родился и здесь и пригодился. Что, дорогие мои, хотела вам показать наши обновочки дома. Помните, я вам говорила, что у нас не работает душевая кабина, ну она до сих пор не работает, но вот Кристиан уже начал ее установку. Вот так выглядит. Мы ее давно заказали, мне кажется, еще полгода назад. Вот. И такая душевая кабина у нас теперь стоит. Это настоящее стекло. Представляете, я не знала, что душевые кабины делаются стеклом. Но вот она у нас такая. Осталось смонтировать двери. Но это меньше из зол, потому что еще у нас нужно смонтировать, переставить вот это вот смеситель, переставить его вот сюда. И, в общем, тут не очень много места. Не знаю, как Кристиан будет это делать, но я надеюсь, у него все получится. И уже в скором времени будем пользоваться вот этой душевой. Пока что это только в качестве декорации. У нас здесь стоит такая красота. Вот, но мне нравится, как это выглядит. Хорошо смотрится с черными нюансами. Тут крючки тоже. Вот, так что, если не знали, что существуют более приемлемые душевые кабины по внешнему виду, то они есть. И не знаю, как я буду все это отмывать, когда мы начнем пользоваться этой кабиной. Честно говоря, даже не хочется. Честно говоря, даже не хочется ей пользоваться, потому что я даже боюсь представить, как это будет геморройно. Вот, но пока что, думаю, несколько ближайших лет мы будем пользоваться ей в таком виде, ну вот этой душевой кабиной. А потом, может быть, если задумаем очередной ремонт, уже более такой основательный. Мы будем делать теплый пол и, возможно, переделаем стены, потому что... Ну, я посмотрю, насколько это будет сложно мыть эту кабину. Вот, дверки пока стоят в другом месте, пока еще не смонтированы. Но вот так вот
это выглядит, по-моему, очень даже интересно. И еще одну покупочку я вам не успела показать. Готовлюсь к приезду моей мамы. И знаете, что купила? На секонд-хенде увидела прикольную штучку. Сейчас покажу. Вот такую лампу я приобрела. Торшер. Так, ну она была без шляпы. Это мы к Хэллоуину готовимся. А вот такой вот торшер я взяла всего за 100 крон, за 1000 рублей. Я взяла вот такой большой торшер. Нужно будет лампочку поменять, она здесь маловато. Вот, и я хочу, чтобы она стояла в комнате, когда моя мама приедет, и чтобы у нее был такой уютный, теплый свет. Давайте я вам включу, покажу. Вот как выглядит, вот так выглядит. Хорошая лампа. По-моему, в Икее, это Икея 100%, и, по-моему, она стоит оригинально, ну, из магазина прям, по-моему, 4 или 5 тысяч рублей. Ну, то есть в районе 500 крон, а может даже больше, кстати. Напишу внизу титрами, сколько она стоит на самом деле. А я взяла вот всего за 95 крон, датских крон, и очень рада. Получается почти 1000 рублей. И вот мама моя с сестрой будут вот в той комнате, в том помещении находиться. Ну, это я уже вам в другом видео поснимаю, как это будет выглядеть. А вам большое спасибо за просмотр. Надеюсь, вы зарядились позитивом и хорошим настроением от меня с кисюлькой. Да, кисюльки. Ты моя киса. Скажи пока-пока. Всем пока. Я буду спать. Я больше ничего не делаю. Я только сплю. Да, Мисси? Да. Все, так что вам всем хорошего настроения. И еще раз извините за небольшое отсутствие. Я возвращаюсь в строй. Всем пока и хороших выходных или рабочих дней, когда вы меня смотрите, не знаю. Все, всем пока, целую.